Всем привет! Сегодня, как я и обещал, взорвем вот такие вот 3 аккумы. Кинем их в костер. Вот такое вот я место приготовил. Сюда поставим аккумулятор, подожжем и будем ждать. Вот что стало с батареями. Вот они вот так вот полопались. Ну, к сожалению, взрыва не было. И не забудьте подписаться на канал. За старание автора. Он рисковал, пытался их взорвать. Всем спасибо.